Всем привет! Недавно я получил премию за выполнение плана. И все деньги я спустил на вот этот девайс. Сама по себе коробка у нас мощная. Такую ретро-клаву не стыдно и деду подарить. Ставь лайк, у кого есть дед. Внутри коробки нас ожидает сам девайс, список комбинаций для вот этих кнопок, макулатура, в ней как правильно настроить клавиатуру, макросы и прочее. Наклеечки для вот этих кнопок. Ну, если вы жесткий приколист, можете наклеить и кайфовать. USB-A to USB Type-C. И сам гвоздь программы, с чего я дико забалдел, это вот две таких кнопки. Они имитируют мем, который я вот здесь вот ставлю. Но на самом деле все проще. Эта ретро-клавиатура сделана под игровые ретро-автоматы. И ранее там были такие тоже кнопоньки, собственно, которые она имитирует. Хочу вам показать, как звучит клавиатура на самом деле. Как понятно из всего того, что я здесь напечатал, данная клавиатура не про звук. Данная клавиатура про стиль, про дизайн, но точно не про звук. Ну и плюс лично моя предъява, я не очень люблю кликающие свечи. Почему? Потому что они довольно громкие, довольно специфичный клик. И представьте, вы живете не один ночью в замес потной катки в Counter-Strike 2, например. Вы долбите как очумелые. Все, жесть. Родители проснулись, пришли тебе бить ремнем жопу. Нам это надо, нам это не надо. Хочу обратить внимание на балдежный момент. Мы включаем клавиатуру. Красный диод загорелся. Смотрится реально прикольно. Предлагаю перевернуть сам девайс, посмотреть, что сзади. Сзади у нас нет регуляторов ножек. Прорезинено все отлично, то есть я пытаюсь ногтем содрать, не издирается. Но самый угар — это вот этот донгл, который сделан, ну, в стиле Марио, как будто. Плюс он еще здесь на магните. Супер кайфово. Здесь у нас PVT пластик, довольно плотный, метод нанесения символов сублимация, то есть кейкапы довольно тяжело будет и стереть. Ну, реально надо постараться. Что по свечам? Свечи у нас здесь Kailh White Box, версия 2. Кликающие. Они же тактилки. 5 пинов. Напомню, данная клавиатура без подсветки, то есть диодов нет. Также прошу обратить внимание, что у нас между плейтом и платой проложена шумка. А что же у нас это за кнопоньки? Давайте глянем, что у них внутри. Так, пластиковая крышка, зеленые гаты, здесь демпферное кольцо, чтобы удар от пластиковой крышки смягчался, то есть не было такого прям бздыньк. Сама эта штуковина hot swap. Здесь у нас трехпиновый свич. Здесь, естественно, никакой шумки, просто голимая PCB-плата. К старой водяге я забыл сказать одну вещь. Если крышку установить неправильным образом, она не отпружинивает. Все, встала, застряла. Обязательно вот эти пины друг с другом. И тогда все отскакивает. Ну, до этого не скажу, что я долго догадывался, но какое-то время подумал, потому что я решил, что уже клаву навернул, и думаю, ну капец, потратил все деньги со школьной столовой, и что делать дальше, я не знаю. Но в целом все работает. По поводу того, как законнектить клавиатуру и вот эти кнопки. У нас есть 3,5 мм джек. В клавиатуре есть целых 4 разъема. Технически я предполагаю, что можно подключить 4 кнопки. План таков: покупаем 4 клавиатуры, выкидываем 4 клавиатуры, оставляем 4 кнопки, подключаем их, жестко кайфуем. Ранее я показывал, что в комплекте идут вот такие вот наклейки. Данные наклейки используются как раз таки вот для вот этого девайса. Можно взять наклеечки, наклеить, там, например, ядерку, и в Call of Duty Modern Warfare, после того, как вы набиваете жесткий киллстрик, тыркать вот так вот, и все, игра выиграна. По тому, что вообще, что за наклейки, смотрите, все довольно просто.
Самый угар это вот это тупо мое настроение вообще каждый день. Я не я, если не подготовил реально балдежные наклейки. У нас будет вот здесь вот эта женщина, вот здесь другая. На них что-нибудь прикольное назначим и потом жестко поржем. В общем, я как типичный работник завода подумал, что инструкции пишут для дебилов, а я не дебил. Я решил разобраться сам, ничего не разобрался. Открыл инструкцию, что ж. Смотрите, зажимаем вот эту звездочку, медленно мигает. Нажимаем Ctrl-C. И затем мы с вами тыркаем вот сюда. Мы забиндили Ctrl-C. Нажимаем сюда еще раз. Медленно мигает. Биндим Ctrl-V и жмем сюда. Забинжено. Касаемо того, как проверить, сработал ли наш бинт. Смотрите, Ctrl-A, выделил все, нажимаем вот сюда, на вот эту женщину. Так, скопировали. Стираем все, ничего нету. Нажимаем вот эту кнопочку, все, оно все появилось. Вы идеально, вы молодец. Ну что, подведя итоги, скажу, что данная клава, галимый фан-сервис. Две эти огромные кнопки для биндов, наклейки, ретро-стилистика. Это круто, я с этого реально угорел. Использовать ее как базу для моддинга, пацаны, ржомба жесткая. Почему? Потому что клава вообще не про это. Клава про отличный визуал, прикольные крутилки. Опять-таки, две вот эти кнопки и даже наклейки в комплекте. Можешь на телефон наклеить, в конце концов, и жестко кайфовать. Ребята, которые топят за тайпинг, за кастом и прочее, пацаны, клава реально не про это. Без обид, без негатива, всех обнял. Чуть не забыл. Пацаны, анализируя кучу клавиатурных видео, я хочу сказать одно. В такое время живем, что нельзя доверять никакой информации.